Заревская, Туапсе, по берегу Черного моря. Вот, в пределах с 8 по 14 века абазины как раз населяли вот земли, на которых вот эти города стоят ныне. У них богатая история. Этнос был довольно сильным, могущественным. И могущественным до такой степени, что армия абазгов, абазины, абхазы в те века, с 8 по 10 века, у них было свое царство, и они могли выставить армию, которая противостояла византийской армии. И вот представьте, от этого некогда могущественного этноса ныне остались, слабые кроки, чтобы не сказать жалкие кроки. История никого не жалеет. Ныне абазин по России насчитывается около 40 тысяч человек. Всего около 40 тысяч. Из них наиболее компактно на территории современной Карачаево-Черкесской республики проживает до 35 тысяч абазин. Остальные рассеяны по городам и весям большой России. На Северный Кавказ абазины стали переселяться, начиная с 13-14 веков. Причины исторические были самые различные, и этот процесс продолжался практически до 19 века. И, как я сказал, переселившись, они определились на территории современной Карачаево-Черкесской республики. В середине 19 века был очень интересный человек, литератор, и преимущественно не шпион, а более другое слово, более литературное какое-то. Не, агент тоже подходит, но резидент не то. Ну, есть слово. Ну, в общем, разведчик. Вот, никак не мог вспомнить. Был такой разведчик Федор Федорович Тарнау. Фамилия, как слышите, не русская, но уже это был обрусевший человек, офицер. И он во время Кавказской войны провел большую разведывательную работу. И в Закавказье, на территории Абхазии, и потом с территории Абхазии перебрался на северные склоны Кавказского хребта, и там среди абазин, адыгов, он провел большую работу, и эти все данные потом были переданы в русскую армию. И с учетом вот этих данных Россия и вела войну против кавказцев. Я почему вспомнил об этом? Вот в середине 19 века, помимо всех прочих данных, Тарнау передал данные о том, что абазин на Северном Кавказе насчитывается до 129 тысяч. Это не так давно, все-таки середина 19 века, но 1,5 века тому назад, 129 тысяч. И вот после Кавказской войны, абазины принимали участие в Кавказской войне против российских войск, и потом после эмиграции, после Кавказской войны многие народы вынуждены были эмигрировать, чтобы не принимать христианство, остаться верным мусульманской религии. И вот в конце 19 века абазин в России осталось всего 9927 человек. Представьте себе, за какие-то десятилетия количество абазин уменьшилось в десятки раз, в 13 раз за небольшое количество лет. И если бы, здесь нужно прямо и однозначно говорить об этом, если бы не Великая Октябрьская социалистическая революция, об абазинах сейчас язык не сохранился бы, народ не сохранился бы, они растворились бы, как крупинка соли в бочке воды. Благодаря Октябрьской революции, которая дала абазинам письменность, а из письменности родилась национальная журналистика, преподавание
учебных дисциплин на родном языке, абазинский театр, абазинская литература, абазинская эстрадная песня. Вот посмотрите, сколько с этим всем связано. И абазины обрели письменность в 1932 году, то есть в 20 веке. И вместе с другими малыми народами, которые никогда не имели своей письменности, не имели своей литературы. Если после революции из народностей бывшей Российской империи было всего 22 письменные литературы, только 22 народа имели письменную литературу, то в 1970-х годах национальную литературу, национальную письменность в Советском Союзе имели 76 народов и народностей. История мировой цивилизации не знает другого такого примера, чтобы государство способствовало развитию письменности, литературы и культуры своих малых народов. Не ведущего этноса, а своих малых народов. Это, я считаю, нужно помнить всегда. И не выплескивать и ребенка вместе с водой, когда у нас происходят некоторые общественные перемены. И вот пойдем дальше. Я буду немного менять кадры и буду комментировать эти кадры. Вот это портрет Татлустана Табулова. Он считается зачинателем и даже основоположником абазинской национальной литературы. Если абазины получили письменность в октябре 1932 года, то с 1933 года уже начинает выходить самая различная литература. Это в первую очередь педагогическая литература, школьные учебники по языку, по литературе, по математике, по географии, по всем дисциплинам. Тогда в начальной школе все изучалось на абазинском языке, потому что абазины русского языка попросту не знали, не понимали. И вот посмотрите, на что шло правительство. Но педагогическая литература – это только одна часть. Большая сельскохозяйственная, экономическая, общественно-политическая литература. С 1933 по 1940 год включительно я этот вопрос изучал серьезно в Ленинской библиотеке в Москве. Я насчитал более 100 наименований книг. Более 100 наименований книг за неполные 7 лет. Сейчас, при том, что у нас полиграфия насколько развита, у нас за 7 лет последних 100 книг на абазинском языке не вышло во всех сферах. Это при том, что мы уже обладаем своей национальной литературой, у нас свои кадры появились. Это говорит о нашей национальной политике, об отношении уже к национальным культурам и национальным литературам. Разница не в пользу современной власти. Это нужно признать однозначно, к большому сожалению. И вот я хочу показать вам, да, Табулов был автором принятого алфавита на основе латиницы в 1932 году. И первые учебники по языку и по литературе принадлежали ему. Если мне было любопытно, вот так выглядела обложка учебника по грамматике. Обратите внимание, год, 1933 год. Это каким нужно было быть, каким нужно было обладать интеллектом, чтобы за неполный год после получения алфавита уже выпускать учебники на этом языке. И вот с 1933 года, почему этот момент с учебниками интересен? Первые абазинские оригинальные стихотворения и рассказы появились именно на страницах школьных учебников. Там было много переводной литературы. И чтобы адаптировать эту литературу под абазинского национального школьника, авторы и русские произведения адаптировали и включали собственные произведения. В 1938 году появилась своя национальная газета. Этим тоже абазины обязаны советской власти. И с этого времени уже помимо школьных учебников
по литературе, национальные произведения стали появляться и в газетах. Таким образом, первые годы абазинские литераторы, начинавшие с нуля практически, нащупывали первые шаги свои в литературе, вырабатывали какие-то традиции от устного народного творчества, от фольклора уже к письменной литературе. И процесс шел, конечно, очень тяжело, трудно, но все-таки понемногу, год от года, появлялись более интересные произведения. Но этому процессу мешали некоторые явления. За 1937-1938 годы не было опубликовано ни одного литературного произведения. До этого были и после этого были. За 2 года ни одного опубликованного, самого слабого, самого маленького стихотворного или прозаического произведения. И это не случайно. Вот период репрессий, который начался, который захватил и творческую интеллигенцию, когда за малейшую вольность могли тебе приписать все, что угодно, и заключить не только в тюрьму, но и расстрелять. Вот этот страх подавил и наших национальных авторов. Результат – ни одного произведения. И потом с 39-го, 39-й, 40-й и начала 41-го года процесс возобновился. А тут в июне 41-го года начинается Великая Отечественная война. И те авторы национальные, абазинские, которые уже чему-то научились, которые худо-бедно уже встали или пытались встать на ноги, они были призваны на войну. В течение 4 военных лет и потом еще 3 года после войны, с июня 41 года по май 48 года, практически не было никаких публикаций. А часть творческой интеллигенции, которая была призвана на войну, она с нее не вернулась. А те, даже которые вернулись, им было не до литературы, им нужно было устраивать свою жизнь. И поэтому 7 лет, представьте, для молодой зарождающейся литературы это срок большой. И получилось так, что вот то, что было наработано до начала Великой Отечественной войны, оно не было передано другому поколению, которое пришло в абазинскую литературу после войны, в конце 40-х, в начале 50-х годов. И вот те азы, которые были уже пройдены, молодое поколение 50-х, начало 60-х годов, оно заново должно было пройти весь этот курс, осваивать все эти азы. И поэтому будет правильно считать, что конец 40-х, 50-е годы являются годами нового рождения, второго рождения абазинской литературы. Но здесь уже все-таки процесс пошел плавнее, интереснее. И результаты уже ощущались и появлялись быстрее. Потому что во главе национальной газеты встал интересный человек, интересный мужчина. Его фотография здесь есть, но в силу наших технических невозможностей показать, к сожалению, не могу. Хамид Жиров. Это человек, который сумел организовать в послевоенное время литературное объединение вокруг абазинской газеты. Она называлась «Красная Черкесия», Черкескапш на абазинском языке. И он привлекал сотрудников, молодых литераторов, которые испытывали интерес к этому делу. И сегодня это будет звучать смешно, конечно, но самым большим университетом, своеобразной кузницей литературных кадров для абазин являлось педагогическое училище в городе Черкесске. Но казалось, что такое училище и где литература? Вещи несопоставимые. Но абазинская интеллигенция после военной поры, она выходила со стен именно вот этого училища. И это была наиболее подготовленная, наиболее грамотная часть населения. И именно этих выпускников,
и студентов пытался привлечь к литературной деятельности Хамид Джиров. И это ему во многом удалось. В литературу вступило много молодых людей, много, больше 2 десятков. Но, естественно, со временем это все отсеялось, но то, что впоследствии явилось классиком абазинской литературы, костяком абазинской литературы, вышли именно из этого педагогического училища. Среди них, давайте, по крайней мере, здесь я озвучу эти имена. Кали Джигутанов, Пасарби Цеков, Бимурза Тхайцухов, Микаэль Чикатуев и другие. Пройдя вот период ученичества, но период ученичества у абазинской литературы, он продолжался и продолжается до настоящего времени. Здесь не нужно строить себе иллюзии, но все-таки таким массовым явлением вот этот ученический период продолжался в конце 40-х, все 50-е годы. В 60-е годы уже абазинская литература, отдельные произведения, по крайней мере, они... Это с полным правом можно было называть литературой, литературой настоящей. Из вот этого 2 десятков людей, которые вошли в абазинскую литературу той поры, выделились наиболее одаренные авторы, которые, пройдя определенный период, которые набрали определенный литературный опыт, смогли выдать сильные литературные произведения. Имена я назвал, и среди них мне хотелось бы выделить еще раз имя большого поэта, и поэта не только среди абазин, по абазинской литературе, а вообще большого поэта, это Микаэль Чикатуев. И все завоевания абазинской поэзии 60-х, 70-х годов связаны именно с его именем. И относительно вот этих 2 десятилетий, 60-е, 70-е годы, вершинными изданиями в абазинской литературе можно признать 2 его сборника. Это «Дневник сердца» 67-го года издания и «Абазинские всадники». Это просто великолепные поэтические сборники. Абазинская литература сначала развивались поэтические жанры. Проза припаздывала. Это особенность не только становления абазинской литературы, но и всех других национальных жанров. И вот к 70-м, 80-м годам уже абазины обрели достаточно опыта, чтобы перейти к крупным прозаическим жанрам. Жанры повести, жанры романа. Они осваивались не так сильно и не так мощно, как хотелось бы, но заметные явления уже и здесь, в области эпики, были. И среди них мне хотелось бы назвать роман Бимурзы Тхайцухова «Горсть земли». Великолепная вещь, которая была встречена абазинской аудиторией как, наверное, никакая другая вещь, ни поэтическая, ни прозаическая, даже в последующие годы. Это было настолько ново, неожиданно. О судьбе махаджиров, абазинских махаджиров, которые были вынуждены переселиться с Кавказа в Турцию. Это была действительно потрясающая вещь. И другой роман, это знаковый роман, явление очень нестандартное, роман, который попытался проследить историю абазин в течение последнего тысячелетия. Еще в те времена, когда абазины и абхазы обладали своей государственностью. Это роман Кали Джигутанова «Золотой крест». И, кстати, 2 года назад этот роман, несмотря вот на на тяжелую ситуацию в области культуры и литературы, мы смогли перевести этот роман на русский язык. Кстати, издали здесь, в Казани.
тиражом всего в 1000 экземпляров. Но и для современных абазин это уже вот какая-то культурная победа. Ну и здесь, вот, проследив кратко, тезисно историю абазинской литературы, я хотел бы все-таки основное внимание во время своего выступления уделить другому явлению, для абазин явлению чрезвычайному, небывалому. Несмотря на то, что я раздавал эпитеты довольно щедро и относительно прозвучавших имен, все-таки имя Керима Мхце, абазинского поэта 70-х, 80-х, 90-х годов, это ни с чем не сравнимо и ни с чем не сопоставимо. Но, опять же, в начале 2 слова. Вы что-нибудь слышите вообще из того, что я говорю? Да? Ну, хорошо. Меня заглушает вот это, то, что звучит с той большой сцены. Ну, давайте попытаемся. Керим Леонидович Мхце. Он родился в самом маленьком из абазинских аулов. И название аула так и звучит. Малая Кува. По-абазински Кузчкун. Окончил школу-интернат в городе Черкесске. Так как у него отца не было, его как сироту взяли в интернат. После школы он пошел в армию. И он сам говорил, что ему выпал счастливый билет в том плане, что он служил в городе Москва. Первое стихотворение он опубликовал в национальной газете, когда он ходил в 6 класс. И когда уже он призвался в армию, он еще проходил курс молодого бойца, когда вышел первый его поэтический сборник. И ему из Черкесска прислали бандеролью в часть. Практически после школы он выпускает первый сборник своих стихотворений. Потом прошел армию 2 года, и после армии, уже пока он проходил службу, он сдал рукопись 2-го своего сборника. И сборник тоже вышел в 70-м году, 2-й сборник. Но возвращаясь ко времени его службы в Москве, почему для него это был счастливый билет, как он выражался? Потому что он знал, что здесь есть литературный институт. И он уже знал, что жизнь свою он свяжет с литературой. И поэтому служба у него еще не завершилась, когда он сам же составил подстрочники своих стихотворений и отнес на творческий конкурс. Он взял увольнительную, пошел в литературный институт на Тверском бульваре, сдал свои подстрочники. И, естественно, был чрезвычайно рад, когда вдруг в часть пришло известие о том, что он прошел творческий конкурс. А для литературного института, если ты прошел творческий конкурс, это считаешь, процентов на 80 ты уже студент. И потом командование части пошло ему навстречу. По вечерам для него открывали ленинскую комнату. Спасибо большое, Адам. И вот в течение 2-3 месяцев он повторял всю школьную программу, потому что многое за 2 года ушло из памяти. Он повторял и сдал экзамены. Экзамены сдал хорошо. Он учился всегда очень хорошо. Единственное, где он начал плавать, это немецкий язык. Он не успел подготовиться, и по его признанию он практически завалил этот экзамен. Но, вероятно, из того, что у абазин не хватало профессиональных литераторов, до него среди абазин литературный институт окончил только Михаил Чикатуев, о котором я упоминал немного больше. Керим – второй человек из абазин, который окончил литературный институт. И, видимо, ему пошли навстречу. Ему поставили 4, незаслуженную. И он об этом откровенно говорил. Таким образом, он оказался в 1970 году в литературном институте
параллельно оканчивая службу в рядах советской армии. И потом совпало так, что его зачислили уже в институт, приказ вышел уже в августе, позже. Но уже было известно, что он прошел в институт, и об этом пришло сообщение, и он окончил срок службы в армии. И домой он вернулся уже и как дембель, говоря на армейском языке, то есть уволенный в запас из рядов армии, и одновременно уже как студент, не как абитуриент, а как студент литературного института. Он вернулся домой в Карачаево-Черкесию, 2 месяца провел там с мамой. За эти 2 месяца он успел жениться, и на первый курс он приехал уже молодым мужчиной, уже женатым. И вот то, что он обрел, Керим обрел в стенах литературного института, не только в плане литературы, в плане общей культуры, это ни с чем не сопоставимо. Там он помимо курса истории русской литературы, начиная с фольклора и заканчивая современностью имею в виду 70-е годы, когда он учился, это зарубежная литература с античных времен, по современную для того времени зарубежную литературу. Помимо того, история живописи, история музыки, история театра, всемирной живописи, всемирной музыки. Это, конечно же, обогащало несравненно вчерашнего аульского мальчишку. И потом, на протяжении всей своей жизни, он повышал свой культурный уровень. Он не просто читал литературу на разных языках. Кстати, вот немецкий язык, он дал себе слово, и они изучали немецкий язык еще в течение 3 курсов. Он сдал его уже на отлично. И потом, будучи студентом 3-го курса, вместе с Юрием Бондаревым, я надеюсь, многие помнят это имя, автор «Горячего снега», «Берега», была небольшая студенческая делегация, возглавлял Юрий Бондарев, была поездка в ГДР, это Восточная Германия, и Керим попал в эту небольшую группу. Читал, знал наизусть и Гёте, и Шиллера, читал великолепно многих авторов, и французов, и греков, и итальянцев, и он сознательно переводил многие из них на переводах, обучаясь тому, как они это делали. И он мне лично говорил, что когда переводишь, обращаешь внимание не просто на все стихотворение, на содержание, не просто на целую строку, не просто на каждое слово, на знаки препинания, на каждую запятую. И тогда вот эта внутренняя лаборатория стиха, творческая лаборатория, как она готовилась, как она претворялась в жизнь, она становится очевидной. И вот мастерство авторов тех или иных становилось для него очень очевидным. Это была большая школа для него. Дипломная работа его называлась «Когда просыпаются белые акации». Он дипломную работу сдал с оценкой на отлично. И потом он вернулся в Карачаево-Черкесию, в Черкесск, стал сотрудником национальной газеты и всю свою жизнь проработал скромным литературным сотрудником этой газеты. Прожил он, к сожалению, совсем недолго, 52 года всего, и в апреле 2001 года он умер, оставив после себя всего 8 поэтических сборников. Но хочу повториться еще раз. Такого явления в абазинской литературе до Керима, во время Керима, после Керима не только не было, но я боюсь, что уже у абазин ничего подобного не будет. Потому что такое явление рождается даже не в 100 лет один раз. Это масштаб одаренности его был просто потрясающим. И хочу, прежде чем перейти к его поэзии, я хочу показать вам вот эту книгу.
Она вышла в декабре 2016 года. Автором этой книги являюсь я. Вот здесь я попытался высказать о Кериме все, что мне хотелось бы о нем высказать. О нем как о человеке. Я попытался проследить его житейскую биографию. Проанализировал все его 8 сборников. С самого первого, слабого, действительно ученического и в прямом, и в буквальном, и в переносном смыслах книги, до самого последнего издания, которое вышло в 1994 году. Ну и я еще раз выражаю сожаление о том, что презентация моя не работает. Здесь были и его фотографии. Ну, давайте потихоньку уже будем переходить к его творчеству и начать разговор о его творчестве. Мне хотелось бы с одного стихотворения, которое называется «Сонет» и было опубликовано в 1973 году. Он учился на 3-м курсе. И первый опыт сонета на абазинском языке принадлежит его перу. Сонет о любви. Но 3-й курсник литературного института, представьте себе, в этом сонете вступает в полемику с классиком мировой литературы, с самим Шекспиром. И чтобы понять суть этой полемики, я хочу вам напомнить, что в 21-м сонете Шекспира есть вот такая примечательная фраза. Я не хочу хвалить любовь мою, я никому ее не продаю. Я процитировал Шекспира. Ну и тут все логично и все правильно. Поэт не торгаш, он не торгует своей любовью, а если не торговать, то зачем расхваливать свой товар? Да? Абсолютно логично все, но именно с этими строками, эти строки уже переводя на абазинский язык, Керим в своем сонете воспроизводит и тут же выражает свое категорическое несогласие вот, с этим тезисом. В последнем терцете он говорит, я хочу озвучить хотя бы несколько строк на абазинском языке и потом подстрочный перевод я снабжу. Саргий кстивам. Аваса саньичтара, сачам сотай саршкуит сарауи, ездырна саказ, ездсам тиваги. Подстрочный перевод этих строк. И я не продаю. То есть, отталкиваясь от строк Шекспира, который не продает свою любовь, так как он ее не торгует, он как бы соглашается. Я тоже не продаю. Но с тех пор, как встретился с ней, с любовью, непрестанно славлю ее, чтоб знали вы, почему я ей и не торгую. Мне кажется, великолепно. Великолепно. И Керим не просто опростоволосился, вот вступив в полемику. Ну, казалось бы, это заведомо проигрышный вариант. Но нельзя с великими именами так походя вступать в дискуссии, тем более полемизировать. Но в данном случае, мне кажется, у Керима своя логика, свое убеждение. И чтоб знали вы, почему я этой любовью и не торгую, я потому ее и славлю. То есть своя позиция усиливающаяся, благодаря тому, что благодаря убежденности еще поэта в свою правоту. И вот этот пример очень показательный во многих планах. Уже с молодости, со студенческой поры Керим ориентировался на мировые образцы. Не только на традиции уже устанавливать национальной литературы, на европейские, в первую очередь, естественно, на русскую литературу. И здесь есть это очень благодатная тема вот связи творчества Керима с русской поэзией, с русской литературой, но ориентировался на мировые европейские стандарты. И на протяжении всей жизни, еще раз повторюсь, он неустанно расширял свой кругозор, культурный и литературный, вплоть до того, что он читал многие
научно-исследовательские работы по творчеству Евтушенко, по творчеству Есенина, по творчеству Маяковского. Для меня вот эта связь Маяковский и Керим Хце был очень интересен. Мне Маяковский очень близок, я его очень люблю. Но Керим, он ни на йоту на Маяковского не похож, ни на йоту. Вот если попытаться представить его, составить какой-то образ его через понятный русскому читателю, вот Сергей Есенин. Для меня Керим Хце – это абазинский Сергей Есенин. Там поэтика, там образное мышление, там настроение, там интонация стиха. Много общего. И вот эта боль, которая лексически, может быть, даже не выражена, но она ощущается уже в том, как звучит строка, как звучит слово. И вот эту интонацию ты слышишь не тогда, когда поэт читает свое стихотворение, а читая эти стихи. Вот такой силой проникновения он обладал. Керим Хце вообще у него был редкий дар пронзительности. Интонация, которую ни один из ни современников Керима, ни после него повторить никому не удалось. Когда тому, что он говорит, веришь абсолютно. И веришь не потому, что слова правдивые, а потому, что интонации настолько прочувствованные, что на такой эмоциональной ноте человек не врет. Это абсолютно и понятно. Давайте покажу одну строфу. Первую строфу стихотворения под названием «Роса ложится». Я снова прочитаю на абазинском языке, а потом покажу его подстрочник. Амшпсыпс апсыцаздхэ спсытарк апсара шерыса суапсис подзаава каталит апсыцха аштивай чашысит ахра апсыху арпсыткан апста ашталит. Подстрочен перевод. Он, в принципе, не столь важен, но хотя полумертвый день испустил свой дух, но я все еще дышу. Гости тихо вступают в права своей ночи. Грустно вздыхая, дремлет трава, увлажнив долину, роса ложится. Мне не столько хотелось обратить ваше внимание на смысл, сколько на одно явление, на котором я хотел бы остановиться. Звуковое, музыкальное оформление этой строфы. Цезурованные четырехстопные амфибрахи придает стиху вот такое протяжно-размеренное звучание. Но здесь есть одна завораживающая особенность, которая выражается через использование одних и тех же звуков. В одной строфе четверостишие звук «а» встречается 31 раз. И таким образом обеспечиваем вот такое ассонансное сопровождение звучания всей строфы. Помимо того, здесь 10 раз встречается звук «п», 16 раз звук «с». Из них 10 раз вот эти два звука, два согласных «п» и «с» встречаются совместно «пс», «пс». Почему? Это не случайно, потому что название стихотворения «Роса ложится». По-абазински «роса» – «пста». И практически первые два звука несут в себе смысл вот этого слова «роса». И вот этим звучанием он пронизал в буквальном смысле звучание всей строфы. И это великолепное анаграммирование, которому, на мой взгляд, не поймите, что это преувеличение с моей стороны, могли бы позавидовать и Блок, и Бальмонт. Я абсолютно уверен в этом. Это просто великолепно сделано. Вступив в пору своей зрелости, Керим Хце уже умел из самых заурядных будничных явлений, во-первых, их воплотить в великолепные ритмические строки, а во-вторых, выводить из этих привычных
явление, философские умозаключения. Как у него это проделывалось? На примере одного небольшого стихотворения давайте покажу. Стихотворение называется «Перекати поле» и открывается такой незатейливой картиной. Мимо путника, который идет по степи, подгоняемый ветром, бежит перекати поле. Я надеюсь, вы знаете, что это такое. Да? Вот такой круглый шар, уже иссохшееся растение. И путник, увидев случайно вот это перекати поле, с долей иронии говорит вослед удаляющемуся вот этому растению, как будто пустился на поиски счастья. Казалось бы, даже спонтанно родившаяся мысль. И потом вот эта мысль, посмотрите, во что превращается. Я перейду сразу же к подстрочному переводу. «Свистел ветер, ударял, упорствуя порывами. Я шагал и думал про себя. И самый несчастный не несчастлив, покуда он ищет счастье». Посмотрите, какая великолепная жизнеутверждающая формула. И самый несчастный не несчастлив, покуда он ищет счастье. То есть по Кериму Мхце, и я думаю, не только по нему, человек не несчастлив, потому что уже смысл жизни во многом заключается в поиске счастья. Выражено это лапидарно. Вот то, что по-русски приходится повторять многими словами, Керим Мхце выразил 5 словами. Вот заключительная мысль по-абазински выражена всего в 5 словах. Так, давайте еще одно стихотворение. «Футбол». Стихотворение называется «Футбол». И, уже спортивная тема озвучена в самом заглавии. Но здесь вот проявляется неподражаемая игра воображения Керима Мхце. И стихотворение действительно открывается с картины того, как идет футбол. Стадион, бушующий стадион, наполненный болельщиками, где они свистят, наблюдая за игрой. И чтобы подчеркнуть накал страстей на трибунах, Керим даже приводит такое сравнение, как будто сегодня разыгрывают счастье. А спортсмены мечутся, бегают за мячом, бросаются друг на друга, сбивают противников. И вот уже тренеры вынуждены вместо травмированных, вместо уставших спортсменов выводить на поле запасников, запасных футболистов, то есть свежие силы. И вот здесь, казалось бы, стихотворение на чисто спортивную тему переходит уже на литературные рельсы. И самое удивительное, что 2 темы, казалось бы, не просто далекие друг от друга, они вообще несопоставимые. Где спорт, где литература. Они не сшиваются белыми нитками. Они настолько сращиваются естественным образом, что вот этот шов абсолютно незаметен. И это все происходит благодаря тому, что Керим нашел верный ракурс сопоставления. А ракурс – это борьба. Оказывается, и для литературы характерна спортивная борьба. И уже дальше литературная тема и спортивная тема, они развиваются параллельно. И разница одна и существенная. Если в футболе вместо травмированного спортсмена могут выпустить запасного футболиста, у литераторов запасных нет, авторов. И если кто-то выбывает из литературной игры, то он выбывает уже насовсем. И здесь бескомпромиссно обнажается проблема абазинской литературы, которая существовала и в 80-е годы, когда было написано стихотворение, и по настоящее время.
запасных литераторов у Абазин нет. И вот те места, которые некогда занимали и Хамиджиров, и Пасарбицеков, и Калиджи Гутанов, их имена вписаны в текст стихотворения, их заменить уже неким. И в этом драматизм звучания стиха, который начался, напомню, с футбольной темы. И завершается стихотворение на щемящей ноте. И ну, давайте один фрагмент в переводе московского поэта Андрея Галамаги я зачитаю. «Мы много вынесли когда-то, нам чужд обманчивый задор, места Кали, Хамида, Паты, не заняты и до сих пор. Но полно, мы по ним не плача, должны играть за них, как встарь. Сегодня каждый, не иначе, защитник, форвард и вратарь. Самоуспокоение лживо, уж лучше вечно битым быть. Давайте жить, покуда живы, ценить друг друга и любить. Жизнь, как футбол, ей чужда жалость, в ней одиночка не силен. Когда мы все уйдем, тогда лишь пусть рукоплещет стадион». И здесь вот обратите внимание, рукоплескание стадиона для литератора – это рукоплескание зрителя, слушателя, своей читательской аудитории. Все ладно и великолепно. Если позволите, я еще на одном стихотворении хотел бы остановиться, даже более подробно, потому что девушка, которой посвящено это стихотворение, она из Казани, но здесь важен не только вот этот момент. Стихотворение написано в стиле телеграммой. Это стихотворение так и называется, телеграммой. И текст стиха представляет собой 4 текста телеграмм. У нас заканчивается время? Ага, хорошо. Это стилизация, великолепная стилизация. Ну, представьте себе, здесь сохранены все атрибуты телеграммы. Ну, разве телеграмма – это литература? Разве там есть что-то общее с художественной литературой? Абсолютно нет. И вот каким нужно было обладать талантом, какой силой нужно обладать, чтобы вот этот сухой жанр, чтобы он зазвучало как поэзия. Вы не подумайте, что я привираю, что я приехал сюда для того, чтобы раздуть некий пустой шар под именем Керима Мхце. По-абазински это действительно получается великолепное произведение. Но давайте я попытаюсь один за другим вот в той же последовательности зачитать вот это стихотворение. Посмотрите, начинается с адреса. Куда? Москва, улица Добролюбова, дом 9. Кому? ВЗ. То есть адресат выведен под инициалами. ВЗ. Текст телеграммы. Ну, я прошу прощения, но здесь подстрочный перевод. И по этому подстрочному переводу, конечно, нельзя судить об уровне таланта Керима Мхце. О нем можно судить только прочитав оригинал, подлинник на абазинском языке. Поздравляю днем рождения. Соскучился, жажду встречи, немного задержали мелкие делишки. Как завершу, прилечу к тебе сверхзвуковым самолетом. Чувства мои и мысли навсегда связаны с тобой. Жди, моя светлая. Адрес не случайен. Если кто-то знает, в Москве по улице Добролюбова, 9 расположено общежитие литературного института. И используя биографические элементы автора, можно представить себе, что окончивший уже литературный институт человек с места своего распределения пишет, посылает телеграмму девушке, которая учится в литературном институте, живет в общежитии, но, видимо, она
курсом, 2 курсами младше, да, и вот эта любовь, которая возникла в студенческие годы, он сохраняет. Это выражено определенно и отчетливо в тексте стиха. Второй текст. Куда? Казань, улица Сарапульская, дом 70. Кому? В.З. Поздравляю Новым годом. Вспоминаю. Думаю о встрече. Дел накопилось, никак не разделаюсь. Как освобожусь немного, выберу время и приеду. В неделю дважды едет поезд. Когда куплю билет, сообщу. Встречай на вокзале. До свидания. Если сопоставить текст первой телеграммы со вторым, мы почувствуем, что в первом горячности было куда больше. Если он стремился навстречу к любимой, то сверхзвуковым самолетом. Это подчеркивается. А сейчас поездом. И поезд едет 2 раза в неделю. И вот это великолепное обращение «Жди, моя светлая» здесь уходит. И это не случайно. Мы понимаем, что любовь остывает. Любовь остывает. Той горячности уже нет. Третий текст телеграммы. Куда? Казань. Главпочтамт. До востребования. Кому? Н.В.З. То есть к знакомым нам 2 инициалам добавляется еще одна буква. Н. Тоже не случайно и, вероятно, говорящая о том, что она вышла замуж. И телеграмма идет уже не по адресу проживания, а до востребования, чтобы лишних свидетелей не было. Да? Но это уже подтекст стиха, который ощущается здесь. И посмотрите, с чем он поздравляет, даже не оговаривается, но становится все-таки понятным. Поздравляю. Пусть счастье твое будет долгим. Пусть ни разу судьба тебя не обманет. Как сказать? Жив я и здоров. Хотел выбрать время и написать письмо, но от дел, будь они неладные, никак не избавлюсь. Как ни стараюсь, все больше и больше накапливаются. Если окажусь как-нибудь в тех краях, сообщу как-нибудь. До свидания. И вот я не из безграмотности здесь в 2 строчках повторил одно и то же местоимение «как-нибудь». Для литератора, но Кирилл не такой глупышка, чтобы в 2 соседних строчках повторить одно и то же слово. А именно это слово говорит о том, что любовь иссякла. И в принципе он поздравляет ее с днем бракосочетания. Это тоже становится ясно из подтекста. Но никакого протеста он уже не выражает. И именно этот момент говорит о том, что читатель чувствует, любовь ушла окончательно. Вот такой, казалось бы, драматический момент для лирического героя. И, казалось бы, сюжет уже завершен. На этом можно было поставить точку. Но следует еще одна телеграмма. И она тоже любопытна, давайте озвучим. Куда? Во Вселенную. Кому? Не помню. Не поздравляю тебя с днем рождения. Не поздравляю тебя с Новым годом. Не поздравляю тебя с днем бракосочетания. Не вспоминаю, не думаю о встрече. Никаких дел уже нет. Самолеты мои и поезда не двигаются. Успеваю. Времени океан. Но не напишу. И письма, и эта телеграмма не дойдет. Казалось бы, по большому счету, если взять эта телеграмма к тому, что мы уже узнали, в 3-й телеграмме ничего не добавляет. Любовь ушла. И здесь это он уже декларирует то, чего нет. Не поздравляю ни с днем рождения, ни с Новым годом, ни с днем бракосочетания. Времени много, но он и письма не напишет, и эта телеграмма не дойдет. Казалось бы, 4-я телеграмма абсолютно лишняя, тем более, что она до адресата уже не дойдет.
до В, З. Она адресована во Вселенную. И тем не менее, вот мне кажется, наличие четвертого текста телеграммы необходимо. И именно этот текст приоткрывает одну деталь. Именно вот эта демонстративность, именно вот эта декларативность говорит читателю о том, что он, наконец, осознал то, что он потерял. Вот по поговорке «потерявший плачем». И это на такой надрывной волне звучит, что трогает, действительно трогает душу. Ну и завершая разговор о Кериме Мхце, что мне хотелось сказать. Я человек, который проработал в различных вузах 34 года. Я вел русскую литературу, но никогда не встречал вот такого произведения, такого стихотворения, которое было бы написано в жанре телеграммы или в стиле телеграммы. Это нужно было не просто догадаться, умудриться сделать стилизацию, но нужно было, еще раз повторюсь, обладать таким мощным талантом, чтобы вот этот сухой жанр телеграммы превратить в высокую поэзию. И Керим Мхце вот этим талантом обладал. Спасибо вам большое за внимание. Дай Бог вам счастья и добра долгие годы.